Да ладно. Всем привет, ребят, это Dosing Game. Сегодня поиграем в игру под названием в Роблоксе. Как она называется? Подземная война, короче. Сегодня я решил этот ролик, кстати, с вебкой, какой я уебищный, правда, на этом показывать, нихуя непонятно, кто это вообще сидит тут. Но это я, как говорится, я. Головка сверху, ну ладно, посрать. Так, нужно, короче, играть за красных, погнали, сейчас затащим катку. Так, ебать, мне тут арсенал оружия, ну-ка. Где ты, тварь тупой? Сейчас со снайперки всех уебашу. Так. Ебать, так удобно, кстати. Ну-ка, сюда подошла. Кто там, нахуй? На, сука, кто там, блядь, стоит? Как неудобно стрелять. Так оно что, одноразово, это невозможно, сука. А где оружие-то все мои, алло? Что-то... Да иди нахуй, мне похуй. А мне похуй, я знаете что? Мне просто похуй. Бесит. Ой, да, конечно. Как изи, да, соплячка вонючая. В рот тебя наебали. Извиняюсь, такие слова реально бесит. Сейчас нахуй подкарауль этих уебищ. Давай, нахуй, ползай. Опа, нахуй. Хуячим. Джампер. Опа. Пиздей. А, сзади пидорасы. Ну, сука. Петушара боссана. Понял, нахуй. Выебан, все, да? Лох вонючий. Неудача тупорылая. Будет знать, нахуй, как рыпаться на нас. Ну-ка, нахуй, идите сюда. Подждем, ждем этих долбоебов. Идет. Уебище ебаный, сука, иди нахуй, сука, на, поебалу. Слушай, нахуй поебалу. Я почти убил, кстати, ну хп было мало. Ой, убегать. Ой, как я обсерилась, нахуй, в штаны наложила, и я убегаю. Тун, блядь. Конечно, какой-то звук какой-то вообще прям пиздатый. Я вот, ну, блядь, кто там? Да мне похуй. Попал? Нет, не попал. Они идут. Ага. Хуй ты там, блядь. Они заебали поджимать. Уёбки ебаные. Сука, нахуй иди. Блядь. Конечно, блядь, даем зажать это так изи вообще. На изи затащить катку это вдвоем. Уроды. 6 минут нам еще херачится тут, я вообще не понимаю. Ёб твою мать. Ну что это за говно? Конечно, щитами нахуй играть. Пожалуй, я сниму другой ролик. Ой, блядь. Ну, лучше будем подборку карт делать. Следующая игра у нас это Оби 2000 метров. Ну ты птица какая-то, блядь. Ебать, тут лагает. Ну похуй сниму. Опа. Ну давай забирайся. Опа. Так, у меня высота уже 3 метра. Самое главное, тут спокойно проходить. Музыка есть? Где музыка, блядь? Музыки нихуя нет, я ничего не понял. Блядь, а куда я поднимаюсь? Тут что-то странно как-то проходить. Вообще где я? Какой жопе? Ну, где-то сюда надо идти, наверное. Долетишь? Да, долетишь. Сюда, вот так, потом вот так, вот потом вот так, вот так. Да я выбью вообще профи. То есть на логику, можно сказать. Ну, почти. Но если такие вот обе делают, то это я на логику, наверное. Блять! Ну, ладно. Сейчас заново пройдем тупо. Даже я же недалеко и сильно упал, блядь. Так, блядь. Вот так вот. Потом вот так вот. Потом куда-то там вот так вот. Где я что-то не вижу. Куда мне надо? А, мне сюда надо было. Теперь вот сюда, блядь. Что это у нас? Стрелочка на сюда ведет. У нас высота уже 6 метров. Что это за хуета? Ладно, без разницы. Вот сюда мне надо идти, видимо. Стой, чуть не грохнулся, чуть не подох. Поэтому стал лагать резко. Постараюсь как... Да, конечно, блядь, что ты делаешь? Ой, пиздец. С самого начала, охуеть. Да, блядь, что так лагает, нахуй. Ой, блядь. Да ты вот так. Мешает, блядь.
Так, мы дошли уже. Блядь, да куда ты? Да что ты делаешь, нахуй, ебучая птица? Ой, писец, как это нахуй пройти? Блядь, теперь я синий, я был зеленым. Или каким я был, не помню. Видимо, был синим. Блядь, желтая птица, иди нахуй. Проходим заново. Давай. 1 метр. Конечно, блядь, конечно, естественно, нахуй грохнусь. А чем же еще можно бы предвещать? Нет? Да? Пизда? Ладно, будем проходить молча. Да не, сейчас не хочу молча. Вот, короче, вот когда вот обе проходишь, да, у тебя такая мысль, а когда закончится, типа, там, путь или что такое, вот я нихуя не понимаю. Вот, допустим, вот сейчас я вот прохожу, и я думаю, как это туда долететь? Вот надо прямо так вот думать, понимаете? Вот прямо вот так вот думаешь, а потом приходит такая мысль, да, вот приходит мысль, короче, и ты такой, о, заебись, теперь я знаю, как это пройти. Ну и там дальше проходишь. Так, ну мы дошли до самого лучшего момента того, где мы упали. Главное сейчас опять не упасть. Видимо, вот так надо прыгать. Да, вот так вот. Теперь вот так вот. Да, стой. Тихо. Хорошо. Так, наверное, нужно сюда и как-то допрыгнуть. Допрыгиваешь? Да, нужно допрыгнуть. Да, я допрыгну, это хорошо. Так, идем за этим птицей. Отлично, нужно на самую высоту. О, спавн. Это получается, это сохранение уже какое-то будет. Вот, тогда заебись вообще сохранение, если есть. Это не сюда нам надо вот сюда. Вот так вот. Потом, блядь, вот, конечно. Стой! Помоги мне нахуй! Фух, блядь. Фух, что... Ну, блядь, да что ты падаешь-то, а? Конченая птица, нахуй! Как что ты не прыгаешь-то? Давай, раз, два, на... Туда давай! Потом, вот так вот... Конечно, блядь, ты ёбнешься. А что ты еще можешь сделать, ебучая птица? Ну, обе самые бесячие, когда ты перед концом падаешь там куда где-то. Ну, это охуеть, что за фигня. Раз, опа, так вот. Потом вот так, все, блядь. А вот здесь уже, наверное, будет посложнее, или никак. А, залетел, все, заебись. За пацан, голубца. Высота у нас уже 15 метров. А где он забирается дальше? Сюда? Заберись ты! Залетишь? Долетишь. Так, какое жопе? Кто-нибудь не скажет, какое жопе? Нам нужен вот на этот мухомор. Или что это за гриб? Давай, блядь. Опа. Ты че, ебанутый, я не долечу. Хотя... Ой, блядь. Это пиздец. Это просто пиздец. Вот это слово, вот это место, вот это просто пиздец. Я нихуя не понимаю. Может, не сюда? Да лети, блядь! Да уж. Я сейчас помру нахуй. Я заебался уже падать, переходить одно и то же место. Пиздец, как лагает. Надо что-то разбираться потом. Я вообще столько денег-то не особо не зарабатываю, потому что я ебучий школьник. Теперь нормальное оборудование не могу купить. Играю с вонючим нахуй телефоном и с лагающими играми. Это вообще пиздец. И вообще другое дело. Я даже нихуя не понимаю, когда лететь до этого ебаного моста. Ладно, короче, давайте мы с этим закончим. Подписывайтесь, ставьте лайки. Подписывайтесь на Телеграм, на канал мой. И до следующих, ребятушки. Всем пока.